І єдина в Україні школа шляхетних панянок леді запрошує на навчання дівчат від 4 до 16 років. Це смак успіху з Катериною Махоніч. Бажаємо вам гарного ранку та солодкого перегляду нашої програми. Сьогодні дізнаємося про смаки відомої журналістки світської левиці та директора національного конкурсу краси Міс Україна, Всесвіт Анни Філімонової. Доброго дня Аню, рада зустрічі в нашій програмі. По-перше, вітаю вас з перемогою. Ваша підопічна зайняла четверте місце на конкурсі місцеві. Вважаю, що вам, як людині, яка займалася цією підготовкою, треба дякувати вперше. А по-друге, що ми сьогодні будемо замовляти? О, Я би хотіла, мабуть, наверное... я дуже люблю ресторан Мараканом. Я часто тут буваю, тому що я живу недалеко. І э, обожаю всі восточні блюда. Обожаю здесь салаты. И больше всего самое любимого любимое блюдо, которое я всегда рекомендую людям, которые здесь, может быть, впервые, это кускус. Я люблю кускус и с курицей, и с говядиной, и с угрем, и с раз, разнообразными какими-то овощами, может быть, все что угодно. Но сегодня мне бы хотелось, наверное, кускус с курицей и, и наверное, с шафраном. Вот хочется мне какой-то экзотики. До нас уже идет шеф-кухар ресторана. сейчас можемо озвучить ему ваши замовлення, та он будет намагатися відтворити страву чітко за вашими указаниями. Здравствуйте. Доброго дня. Здравствуйте, Что вы будете заказывать? О, я бы хотела э, сегодня покушать кускус э, с курицей и немножко шафрану Прекрасный выбор. Сейчас Спасибо. мы вам сделаем буквально в течение 30 минут. Анна Філімонова народилася у Києві у 1981 році. Освіту здобула у Київському національному університеті культури та мистецтв. Спочатку два роки навчалась на телевізійного режисера, потім перевелась на дикторський факультет. З 2001 року працювала на посаді випускового редактора московської експрес-газети. За два роки стала головним редактором журналу по У 2008-му Анна прийняла запрошення від Олександра Ніколаєнко і стала директором конкурсу Міс Україна Всесвіт. На цій посаді працює сьогодні найулюбленіша страва кускуз з м'ясом та овочами. Аня чому саме соусом шафран? Ну, потому що, во-первых, я очень люблю шафран. Мені нравится аромат этого соуса этой спеції і. И... Я знаю, что она очень редкая очень дорогая. Ее не так просто не во всех ресторанах она есть. Мне очень приятно, что здесь оказалось, что она есть все-таки. Вот. И также я знаю, что шафран улучшает э, пищеварение. Мне сейчас после перелетов длительных ну, моего желудку некомфортно. Я думаю, что шафран будет то, что нужно. Плюс это хороший афродозиак. Но это больше, конечно, надо относиться к мужчинам. Часто готовите в дома кускус, либо ты экспериментировать на кухне? Кускус никогда не готовила, у меня много очень каш, я люблю пшеную кашу, люблю гречневую кашу. Часто очень варю себе, могу просто есть кашу без ничего. По утрам всегда только каша. И, Честно говоря, могу признаться, что всегда мой завтрак это каша, не только не не кускус, а я ем детские каши, детское питание покупаю его в маркете, специальная фирма, которую вот я уже много лет питаюсь именно этим. Есть моменты, связанные с моим здоровьем. Вот, мне нужно это кушать. Но я настолько привыкла, и даже куда бы я ни прилетала, я всегда привожу с собой кашу, люди очень сильно удивляются. Ну, это помогает вам триматься в гарной физической форме? так разумеется, секретные рецепты? Ну, это не секретные рецепты, скажем так. Это люди, у которых есть такой чувствительный желудок, как у меня, например, да, эта каша лечит, она обладает детские каши, обладают какими-то бифитобактериями правильными, которые способствуют улучшению пищеварения. Но скорее это с медицинской точки зрения. На каше, конечно, ну, из-за каши не похудеешь, особенно детской. Вот. Но я чувствую себя. Покорно. Ну вы хорошо выглядаете. Спасибо. Есть продукты, которые вы выключаете из своего рациона? Я по жизни на диете, наверное, как любая женщина. Я все время, мне кажется, поправляюсь, а потом худею, но это длится недолго. Вот мне снова поправляюсь, ну это бесконечный круг. А, на самом деле, вот мы с моим мужем э, стараемся питаться правильно. И я уже давно не смешиваю, там, например, кашу, хотя я сегодня закла кашу с курицей, это, это не, не очень хорошо, да? но здесь просто не подается каша одна. Но обычно я не ем мясо, мясо с салатом, кашу с салатом, то есть я не смешиваю продукты. Я никогда не пью во время еды, это жесткое правило, потому что это плохо. Я никогда не ем после еды фрукты, то есть когда ты покушал, ты должен вообще ничего не кушать на протяжении двух часов больше, потому что смешивается еда, это не очень хорошо. То есть я принимаю еду целостными порциями, никогда не смешиваю и питаюсь, стараюсь питаться в одно и то же время и чтобы порции не превышали 250 грамм. Сейчас мы будем готовить куриное филе с кускусом с соусом шафран. Вот будем мы для этого использовать куриное филе, шафрановые лепесточки, кускус куриный бульон, куркуму, ну тимьян розмаринчик, как специя, чесночок. вот, значит для этого берем сковородочку, наливаем оливковое масло, берем куриное филе, ну уже предварительно обработанное, Взяли курочку, срезали со шкуркой филе, солим перчим. и 5 перцев. Белый, черный, красный, бадагаскарский. Ну вот солим. Морская соль. Она полезная, в меру не сильно соленая. Вот, чтобы было так. Так, сковородочка у нас уже подготовлена. Вот. На шкуру выкладываем филе. Обжариваем. Добавляем немного чеснока для аромату. Цього року на конкурсі міс все світ ваша підопічна стала третьою від сіміс. Що це дає Україні? Во-первых, это подарок Украине к Дню независимости очень большой. Да? 23-го был финал, 24-го Украина узнала о результате. Это великолепно. И это имидж Украины, потому что когда мы с Аней летели в аэропорту уже после конкурса, я ощутила, что такое Украина. На самом деле, когда мы проходили досмотры, мы проходили все, люди кричали: "Украина, поздравляем!" К нам подходили таможенники, к нам подходили люди, которые работают в аэропорту. Это те люди, которые смотрели, и они запомнили ее, не узнают. То есть для нашей страны это прекрасно, это имидж, это еще раз показать, что у нас живут красивые умные девушки. Приезжайте к нам, у нас здесь замечательно. Что наибольшее запоминалось от этого года на конкурсе «Мисс Всесвит»? Запомнилось количество огромное филиппинских болельщиков, которые были в зале с транспарантами, болели за Филиппины. И появилось такое чувство, что я все-таки патриотка, и мне бы хотелось, чтобы Украина больше поддерживала свою участницу, чтобы люди... Ездили на конкурс красоты, у них находилась возможность и желание поддержать Украину, потому что количество болельщиков Венесуэлы и других стран, это, это колоссальное количество людей. Все они болеют за своих, девочки чувствуют эту поддержку. За Украину болело только три человека. Я, Александра Николаенко и Фил Рафин. Пытались аплодировать на эти аплодисменты, конечно же, доносились только до Ани да, на сцене. Я на раз раз на на конкурс Мисс Украина в сессии. Это расскажите, пожалуйста, про Мову, возможно, у нас дойдут самые годные Дорогие девушки, внимание, действительно сейчас объявлен кастинг, и вы видите, что стать одной из пяти самых красивых девушек Вселенной, это на самом деле достаточно просто. А если вы имеете возраст от 18 до 27 лет, вы красивы, вы имеете хорошую фигуру. Вы хотите чего-то добиться в жизни и доказать этому миру, что вы вот такая вот. А вы имеете амбиции прежде всего, и вы хотите работать над собой. Вы любите Украину. А еще, конечно же, важные факторы это отсутствие мужа, когда-либо замужество и детей. і хоча б базове знання англійської мови. Далі ми готові з вами об'щатися. Це правда, що якою порозомною та гарною дівчиною не була, якщо у неї є фотозйомка у стилі ню, то вона не зможе брати участь у конкурсі. А так було раніше, ці правила були дуже жорсткі, но потом після деяких інцидентів, які випливали з дівчатами, які участвовали на у подруг знаходились такі зйомки і которые граничили с эротикой, вот что-то такое, то начали пересматривать этот закон. И сейчас немножко более лояльны американцы к таким вещам. Они сами стали, вот немножко избавились от своего пуританства. И последняя вот фотосессия, которая для пуританской Америки это был шок, когда Фадиль Бериша официальный фотограф конкурса, снял девушек, которые участвовали в конкурсе Мисс Америка в нижнем белье. В белье аля Виктория Сикрет. То есть они были такие достаточно провокационные снимки, и э, Америка в шоке была. Но в результате пережила этот шок и стала дальше идти каким-то более таким направлением, наверное, да, что показывать красоту женского тела это, – это прекрасно. Готовим куску. Берем такой сотейничек, снова же смазываем его немножко оливковым маслом. Вот, вот. Разогреваем наш куриный бульон. Вкус это гранулированная манная крупа, немножко с мукой, Можно его варить на пару, можно заваривать как бы кипятком ну, или каким-то бульоном, там, ну любым куриным, мясным. Ну кто как хочет на свой вкус. И тогда будет вкус в себя ну, ароматы того, чем мы зашли. Вот, тем временем у нас бульон уже начинает закипать. Мы добавляем его немножко куркумы для света. Запариваем бульоном, берем бурдю. и на 5 минут сдвигаем, чтобы он напитался. А вы сами выбираете девчата, а вам допомагает Александра Николаенко? Конечно же, все ключевые решения принимает Александра, поскольку она является владелицей конкурса. А... Мы всегда советуемся, мы каждый день созваниваемся и э, принимаем какие-то со э, совместные решения. Вот. Саша достаточно такой властный человек и она бескомпромиссна скорее да, наверное. но это хорошо, потому что есть, бывают ситуации, когда нужно говорить нет и отстаивать свою точку зрения. Древние конкурсы красоты проводились для того, чтобы вельможи могли выбрать наикрасивую дружину. Как складывается доля современных красунь после участия в конкурсе? Ну, наверное, не секрет, что многие девушки, у них главная мотивация участия в конкурсе – это удачно выйти замуж. Могу сказать э, на практике наших девушек, что из всех э, девушек-финалисток, которые были у нас, победительниц за пять лет, замуж вышла только одна вышла действительно за миллионера, живет сейчас в Гонконге, ее зовут Людмила Бекмулина. Вот. У нее прекрасная семья, недавно родилась дочка Николь. А, поэтому вот из пяти один человек, я не думаю, что это часто, и что это действительно все остальные пока не замужем, девушки. Вот. А, я думаю, что в делах сердечных, наверное, только Бог может что-то прогарантировать тебе, а не твой титул, не корона, плюс мужчины Наоборот, девушки, наши победительницы жалуются на то, что мужчины воспринимают их прежде всего как королеву красоты, как имиджевое что-то, с которым престижно появиться, сфотографироваться, пообщаться, но ну, не более того. Они боятся на самом деле их сближаться с ними более или там, предлагать им руку или сердце. Мы уже приготовили курицу и приготовили кускус, он у нас запарился. Вот, а теперь берем немножко овощей и мы их обжарим буквально чуть-чуть. И это будет цукини и э, зеленая фасоль. Вот. И потом мы смешаем с кускусом, чтобы немножко наполнить его ароматами овощей. Берем кусочек цукини.